Привет, привет, друзья мои! Хочу показать свою дорогую Маню. Маня моя храпит. Слышите? Храпака дает. Такой носик, вот такой лапочка. Такой храпачок у ней. Вот. Какой она уснула. Так что не будем мешать ей. Она у меня спит такая. То не как подушечка. Глазки прикрыла, храпит. Вот. Всем хорошего настроения, будем тоже спать.